16 мая у нас был пикет здесь же, вот на этом месте. На следующий день после этого в школу ворвалась проверка, КРУ очередная, которая вела себя абсолютно хамски. Они врывались в классы во время уроков, поднимали детей и делали интерьеризацию классов. То есть они списывали номер со стульчиков, всего. То есть они фактически саботировали учебный процесс. В Доме творчества проходила похожая ситуация, только там приходили проверка и подходили к деткам маленьким. У нас есть группы, которые занимаются там 2-3-летки. Вот к таким деткам подходили без ведома родителей, без разрешения родителей. И начинали спрашивать у них: как твоя фамилия? Скажи нам твою фамилию. Но вы поймите, 2-летний ребенок, он может не знать свою фамилию, во-первых. Во-вторых, чужому человеку он никогда этого не скажет. И только когда услышали рев детей, дети начали плакать, тогда родители уже из коридора ворвались туда и всячески вот смогли отдать отпор и отстоять своих детей и не пустить больше проверку. Появились в интернете очень интересные материалы о том, которые, по сути, это некие звукозаписи, в которых слышны голоса, очень похожие на голоса господина Ермакова, это зам Александрова, и самого Александрова, где они в очень грубой форме угрожают господину Мичину, высшему учительному директору, увольнением, если он не, как они выразились, заткнет родителей. Вот прямо в таких словах. Соответственно, я думаю, что это должно стать некой последней каплей в этой ситуации, которая явно проливает свет на то, что происходит. Сегодня митинг, но все было уже раньше сказано. И молчать приходится. Потому что, когда мы говорили, чиновники не услышали. А все думают, что если будем молчать, то они услышат. Неизвестность страшит. И из-за этого происходят вещи такие, ходят слухи, не знаем откуда, потому что некоторые родители говорят: а вот нам сказала директор, что вот такой-то класс почти весь уходит, а нам сказали, вот этот класс уходит. Поскольку родители уже сплотились, уже дружные, начинаем звонить, начинаем спрашивать: давайте там в вашем классе сколько человек уходит? Никто не уходит. А в вашем? Никто не уходит. То есть это дезинформация, которая нарочно распускается для того, чтобы посеять панику, для того, чтобы наши дети расходились, чтобы родители спешно забирали детей и уводили их в разные другие школы. Естественно, мы надеемся, проходит время, мы понимаем, что надеемся, судя по всему, напрасно, потому что тот ремонт, который обещан с 1 июля, меня, честно говоря, пугает чрезвычайно. Мне кажется, что я приду 1 сентября и не увижу в Доме творчества ничего, что там было. Не специально оборудованные классы для хорового пения, не специально оборудованные классы для танцев, потому что будет решена проблема, которую, собственно, и было обозначено решить. С моей точки зрения, безобразно ведет себя и администрация управления образования, и вот сейчас новые директрисы. Все дело ведется к развалу учебного процесса. И основная цель, конечно, это избавиться от учеников, от родителей, тех, которые уже в школе, с тем, чтобы освободилось место для прогимназии. Знаете, здесь уже 2-й раз происходит пикет, и по итогам 1-го нам пообещали возвращение всего на круги своя, но, по-моему, это только на бумаге и происходит. Дальше обращались с официальными письмами во все возможные инстанции. Все возможные инстанции, естественно, пересылают на уровень ниже наше обращение, и в итоге они все так или иначе скапливаются здесь, насколько я понимаю. Это замкнутый круг. Здесь родители стали на защиту. Конечно, никто этого не ожидал, и мы вместе смогли объединиться. Я направил депутатский запрос, сегодня подписал на имя Собянина, и под ним подписались уже больше 100 депутатов Государственной Думы. А еще я думаю, что около 100 подписей мы сегодня сможем до вечера собрать. Таким актом, когда мы уже более 200 депутатов Государственной Думы привлекают внимание мэра Москвы и говорят, что нельзя уже просто не замечать этой проблемы. Займитесь ей
лично, наверное, вас ввели в заблуждение, или вы не досмотрели, или вы не дослушали. Ну, борьба продолжается. Я думаю, что сейчас уже все поняли, что мы так просто не уйдем, несмотря на то, что сегодня был выпускной звонок, и 4 классы у нас, значит, окончили свое обучение в центре 118. Очень красивый был вечер, и родители, которые, ну, скажем так, они сомневались, что делать дальше, значит, я бы сказал, как-то вот получили позитивные эмоции, они все увидели, насколько важна наша общность, то есть насколько люди, которые все эти 4 года нас учили, родители, которые приводили своих детей в эту школу, насколько они едины в этом мнении, что школа замечательная. В Доме творчества я занимаюсь хоровым пением, и мне это очень нравится. Мы едем каждый год, выезжаем за границу на различные конкурсы. И весной, точнее летом, поедем уже тоже очень скоро в Братиславу. Мы намерены занимать первое место каждый раз, и нам это часто удается. Если не удастся отстоять школу, то нашу школу переведут в Дом творчества. И получается, Дома творчества не будет. И нашего хорового коллектива тоже тогда не станет. Я не хочу, чтобы школу 118 закрывали, потому что я хочу, чтобы она была на месте. И я не хочу, чтобы ничего не пропадало. Почему? Потому что я учусь и могу ходить туда, на кружки. И я только что окончил школу. Я не хочу, чтобы в следующем году она была где-то в другом месте. Нельзя отбирать школу. Вот мы еще в ней учатся дети и будут учиться. А они просто так захотели и отбирают. Вернут вам в школу? Думаю, да. Потому что они, наверное, поймут, что это очень хорошая школа, и ее не стоит забирать.